Так, территория у нас. Место, лежачки есть. Сразу скажу, дом требует ухода. Давно никто не живет. Здесь у нас бассейн. Небольшой. Такие статуэточки. Здесь у нас въезд Полтавской. Две машины паркуются здесь и гаражное место. Смотрите, какие сосны огромные. Рыбки. Пруд с рыбками. Так вот дом сбоку. С правой стороны у нас сейчас будем проходить дровяную. Место для собачки. Уже высажены полностью все деревья. Ничего сажать уже не нужно. И сейчас мы зайдем в дом. Заходим в дом. Первый этаж. На первом этаже у нас кухня. Здесь у нас гостиная. Здесь у нас гостевая спальня и санузел. Санузел гостевой на первом этаже небольшой. И заходим в гостевую. Здесь просто для рыцарей. Огромное панно. Действующий камин. Все сделано из дорогого дерева. 90% это все ручная работа. Такие витражные окна. Пойдемте посмотрим кухню. Кухня, обеденный стол. Поднимемся с вами сейчас на второй этаж, а потом спустимся еще в подвал. На втором этаже вот это одна большая спальня, кабинет. Давайте начнем с кабинета. Библиотека. И отсюда у нас хорошо просматривается гостевая. Так, идем в спальню. Спальня. Давайте посмотрим, что у нас из окон. Кстати, очень тихо и спокойно. Из спальни мы попадаем сразу в гардеробную комнату. Санузел. Поднимемся сейчас на третий этаж. На третьем этаже вообще предназначено либо для тренажерного зала, либо зона отдыха.
Здесь сделан еще один санузел. И типа гостевой, наверное, комнаты. Ну, очень интересная планировка на 3-м этаже. Моей фантазии не хватает. Возможно, кто-то может подсказать, потому что есть еще такая лестница тут смотровая. Вот. Я попытаюсь выяснить, что хотели сделать на 3-м этаже. И спустимся сейчас в зону сауны и отдыха. Есть такая подсветочка. Это у нас зона сауны. С левой стороны дверь, это бойлерная, достаточно большая бойлерная. С левой стороны комната отдыха, либо винный погреб. Здесь у нас сауна. Так. Купель. Еще один санузел. Небольшая постирочная, либо ванная. Кому нужно больше комнат, в принципе, можно легко перепланировать что-то в данном доме. По всем вопросам звоните, пишите.